Итак, 8 часов, уже по телевизору начали хлопать. Сейчас я выхожу на улицу, я беру такой фонарик, я фонариком буду хлопать. Выхожу на балкон. 8 часов вечера, все люди Испании выходят на балкон и поддерживают всех медиков страны. Вот, смотрите, вот там мужи стучат. Там вон мигают. И сирены все включаются. Не знаю, кому слышно, не слышно. И в тарелки бьют. Кто музыкальные инструменты, сирены включаются. И мы благословляем всех, кто сейчас борется за жизни людей, за тех, кто сейчас врачей, кто сейчас борется против этого коронавируса, спасают людей. Мы благословляем всех врачей Испании во имя Иисуса Христа. Все стучат, хлопают. Это длится минут 10. Каждый вечер. И вы, дорогие, кто неравнодушен, подключайтесь. 8 часов вечера. Благословляем Испанию и весь мир, чтобы никто не болел и никто больше не умирал. Во имя Иисуса Христа. Благословляем всех врачей. Пусть дает Господь силы, мудрости. Благослови Господь Испанию и Украину, и все страны. Во имя Иисуса Христа.